Почему храп опасен для вашего здоровья? Ну, подумаешь, храп. Кроме партнера по кровати или, может быть, соседей за тонкими стенами, он никого не беспокоит. Но на самом деле храп может быть симптомом серьезного, тяжелого заболевания, о котором не подозревают как сами люди, так даже и врачи. Досмотрите это видео до конца, и я вам дам один очень классный совет, как можно или существенно уменьшить, или даже избавиться от храпа в домашних условиях. Храпит порядка 30% взрослого населения, причем мужчины несколько чаще, чем женщины. Но даже дети храпят. 10% детей тоже храпят по ночам. Когда мы засыпаем, тонус мышц снижается, подвижность стенок увеличивается. И если, в принципе, есть факторы, способствующие сужению дыхательных путей, а плюс еще, если есть длинный язычок, то он начинает биться о стеночки дыхательных путей и создавать звуковой феномен храпа. Или само небо вибрирует при прохождении струи воздуха и тоже, знаете, вот как парусит на ветру, как парус хлопает, и вот тоже такие специфические звуки может издавать. Или даже сами дыхательные пути могут биться друг от друга и создавать звуковой феномен храпа и даже такие всхрапывания. Если в вашем окружении есть хотя бы один храпящий человек и это вас раздражает, поставьте лайк. Дыхательные пути у человека спадаются и возникает феномен удушья, связанный с перекрытием дыхательных путей на уровне глотки. Человек пытается дышать, а у него не получается. Падает насыщение крови кислородом. 10, 20, 30 секунд, иногда минуту, а то и больше человек не дышит. Это снижение насыщения крови кислородом вызывает стрессовую реакцию, подскок артериального давления, выброс стрессовых гормонов. В итоге эта информация доходит до коры мозга, подбуживает человека. Человек просыпается, мозг подает команду дыхательным путям открыться, человек громко всхрапывает. Но как только он отдышался, насытился кислородом и заснул, дыхательные пути уже и опять спались. И за ночь у человека может быть 300, 400, 500, 600, 700 остановок дыхания. То есть 50, 60, 70, 80 остановок в час. То есть человек больше не дышит, чем дышит. Более того, человек задерживает дыхание на выдохе. Он выдыхает, а при попытке вдохнуть такой спадаются дыхательные пути. И, естественно, происходит падение насыщения крови кислородом, причем иногда мы наблюдаем падение до 50%. Вот, собственно говоря, такой механизм развития. Причины. Генетическая узость дыхательных путей, часто в поколениях прослеживаются храпящие люди. Это большие миндалины. Дальше это ожирение, это смещенная назад маленькая нижняя челюсть, это крупный язык. Это проблемы со щитовидной железой, снижением функции щитовидной железы. То есть достаточно много причин, которые приводят, во-первых, к сужению дыхательных путей, во-вторых, потере тонуса, и еще дальше снижается тонус ночью, и дыхательные пути спадаются. Можно вопрос? А вы в начале ролика сказали, что чаще храпят мужчины. С чем это связано? Дело в том, что женские половые гормоны почему-то женщин защищают. Да. Вы сразу так разулыбались, да? Женщины живут дольше. Вообще мы, мужчины, страдаем. Да и нам даже чувство материнства испытать не дано. Представляете, сколько недоразумений с мужчинами, да? Хотя некоторые мужчины говорят, ничего, не надо нам чувства материнства. В общем-то, хотя я хочу сказать, даже когда наступает менопауза, и женщины начинают храпеть так же часто, как мужчины, когда их пытаются полечить женскими половыми гормонами, уже как-то ситуация не возвращается обратно. То есть сложные какие-то достаточно механизмы, но в целом детородная функция женщин защищает их почему-то от храпа, в отличие от мужчин, у которых такой функции нет. То есть вот такая
еще одно преимущество женщин над мужчинами. Начнем с симптомов. Так как каждая остановка нарушает структуру сна, ну то есть это приводит к тому, что сон становится более поверхностным, с большим количеством подбуживаний, и сон становится неэффективный. Человек начинает испытывать поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон, усталость, разбитость с утра и тяжелейшую дневную сонливость. То есть человек может сел перед книжкой, заснул, сел перед компьютером, заснул. Ну и, конечно же, что наиболее опасно, это управление автомобилем или механизмами. Потому что доказано, что у пациентов с апноэ вероятность заснуть за рулем в 3-7 раз выше, чем у пациентов, которые без апноэ сна. Следующее. Учащенное ночное мочеиспускание. Дело в том, что когда у нас возникает остановка дыхания, а человек пытается дышать, то есть такие дыхательные движения создаются, и выраженные колебания внутригрудного давления происходят. А это приводит к тому, что перерастягиваются камеры сердца. А перерастяжение камер сердца воспринимается организмом как будто слишком много жидкости в организме. И сердце начинает продуцировать так называемый натриуретический пептид или гормон, который обладает, собственно, диуретическим эффектом, мочегонным эффектом. Следующее. Артериальная гипертония. Ночная и утренняя, причем преимущественно с повышением нижнего диастолического давления. Дело в том, что, опять же, каждая остановка дыхания – это стресс, подскок давления, выброс стрессовых гормонов, и несколько сотен подскоков давления в итоге дают гипертонию. Но такой феномен интересный. Когда человек проснулся, померил давление 180 на 120. Буквально полчаса встал, походил, не принимал никаких таблеток, померил давление, но уже 140 на 90. Собственно, просто человек начал дышать, основной механизм подскока артериального давления ушел, и давление снизилось. Ну, кстати, я занимаюсь не только ведь храпом и апноэ, я занимаюсь еще и лечением бессонницы. У меня есть хорошая книга «Стресс и бессонница. Как вырваться из порочного круга». И там такой четкий план на 12 дней, как улучшить качество сна, особенно в наше тяжелое стрессовое время. Ссылочку на эту книгу вы можете найти в описании к этому видео. Следующее – потливость. Когда человек пытается дышать, а у него не получается, мышцы напрягаются, преимущественно верхнего плечевого пояса, и верхний плечевой пояс, шея и голова начинают потеть. Следующее – это ночные и утренние головные боли. Дело в том, что недостаток кислорода, гипоксия, приводит к тому, что в мозге запускается компенсаторный процесс. Расширяются сосуды и увеличивается кровоток в мозг. Ну, в попытке все-таки как-то насытить мозг кислородом. И приток существенно увеличивается, а когда человек лежит, отток хуже становится. Возникает такая внутричерепная гипертензия, которая дает головную боль. Еще специфическим симптомом или осложнением синдрома обструктивного апноэ сна является снижение либидо и потенции. Дело в том, что у нас ночью в глубоких стадиях сна продуцируется тестостерон. А если у нас много остановок, которые нарушают структуру сна и уменьшают представленность глубоких стадий сна, снижается продукция тестостерона, ну и, соответственно, это ухудшает потенцию. Ну и что тоже достаточно грозное осложнение, это нарушение ритма сердца. Часто возникают сердечные блокады, потому что сердце, когда у нас не хватает кислорода, начинает постепенно замедлять ритм. Вот это замедление ритма иногда просто становится таким, ну как бы уже переходит в патологическую фазу, то есть возникает фактически блокада. И сердце может остановиться на 3, 5, 10. У нас рекордсмен был 11 секунд остановки сердца на фоне апноэ. Но слава богу, оно потом заработало. Но это увеличивает риск внезапной смерти во сне, потому что у кого-то из пациентов сердце может так и не заработать. Такая там вишенка на тортике, да, ожирение прогрессирующее. В глубоких стадиях сна у нас продуцируется еще и соматотропный гормон, гормон роста, который у детей отвечает за рост, и мы сейчас про детей тоже скажем, а у взрослых он отвечает за мобилизацию жира из депо и превращение в энергию в мышечную массу, фактически анаболик. Кстати, спортсмены иногда там делают уколы, чтобы мышечная масса росла, а жир уходил. Так вот, если исчезают глубокие стадии сна, падает продукция соматотропного гормона, и жир, который отложился у человека в запас, плохо оттуда забирается. То есть вот, собственно говоря, что я хотел до вас донести, да может быть, если и врачи смотрят, до врачей донести, что достаточно много симптомов или каких-то нарушений в организме связано с нарушением дыхания во сне. Так что вот если вы такие симптомы заподозрили у себя или у окружающих, обязательно обратитесь к сомнологу, который эффективно может, во-первых, поставить диагноз, а во-вторых, полечить это
заболевания. Если вы или ваш близкий человек страдают храпом, вы опишите, пожалуйста, в комментариях, как вы боролись с этой, если так можно выразиться, заразой. И может быть что-то вам помогло, и кто-то другой, почитав ваш совет, применит и тоже избавится от храпа. Ну а я в свою очередь постараюсь прокомментировать, дать какие-то свои дополнительные советы, как избавиться от храпа. Ну и я еще хотел сказать о детях. У них немножко другая ситуация. Чаще всего это, как я сказал, банально аденоиды или миндалины гипертрофированные, которые тоже уменьшают просвет глотки. Но симптоматика у детей несколько иная. Если у взрослых в основном дневная сонливость, то у детей гиперактивность, дефицит внимания, отвлекаемость. Ну, то есть эти дети такие вот совершенно неуправляемые становятся. Следующее. Помните, я говорил тоже о нарушении структуры сна. А у нас во сне формируется долговременная память. То есть мы оперативную информацию перевариваем, что-то забываем, что-то сохраняем и думаем, как будем действовать дальше. И у детей это чрезвычайно важный процесс. А если структура сна нарушается, то хуже формируется долговременная память, и у этих детей хуже когнитивные умственные способности, потому что они не могут воспринимать информацию из-за дефицита внимания и гиперактивности. Они не могут нормально ее усвоить, сохранить и отложить в долговременную память. То есть эти дети хуже учатся банально, и они вырастают, может быть, не такими умными, как могли бы, если бы у них не было апноэ сна. Помните, я говорил про соматотропный гормон или гормон роста. Так вот, у детей этот рост обеспечивается продукцией гормона, роста или соматотропного гормона. И если исчезают глубокие стадии сна, падает продукция гормона, и эти дети физически плохо развиваются. Они низкорослые, они щупленькие, с малой мышечной массой. Ну и что еще у детей бывает? Это беспокойный сон, это рвоты по ночам, это энурез, который может сохраняться и в 7, и в 8, и в 9, и в 10 лет, обусловленный апноэ сна. И еще большая проблема у детей, что когда, допустим, плохо дышит нос, аденоиды, у ребенка открывается рот. Ну, то есть он должен дышать ртом. И мышцы тянут нижнюю челюсть вниз и кзади. Она так и растет вниз и кзади. И возникает такое удлиненное лицо, маленькая смещенная назад нижняя челюсть. А это приводит к тому, что все структуры в полости рта смещаются кзади. У нас дыхательные пути и так из себя эллипс представляют, они становятся еще уже. И плюс еще маленькая челюсть, скученность зубов бывает. Вот это крайне некрасивая картинка. Маленькая смещенная нижняя челюсть, скученность зубов, а еще такой большой орлиный птичий нос. Ну или так называемое аденоидное лицо. Вот это тоже последствия недолеченных аденоидов. Если такая проблема существует у ваших детей, у детей ваших каких-то близких, знакомых и так далее, обязательно дайте посмотреть это видео, перешлите знакомым, друзьям, коллегам, ну и взрослым людям, храпящим тоже. И я думаю, что если потом эти люди эффективно полечатся, они вам же первым скажут спасибо. Иногда бывает, что человек на спине громко храпит, а на боку у него проблем нет. Или на спине, допустим, бывают остановки дыхания, а на боку нет. Очень простой способ. Берете футболочку или ночнушку, сзади пришиваете карманчик и туда кладете теннисный мячик. И переворот на спину невозможен становится. То есть, если даже человек пытается повернуться, он просыпается и опять переворачивается на бочок. Это прекрасно заменяет локоть, так сказать, проснувшегося недовольного соседа. А сосед продолжает хорошо спать. Но за месяц вообще формируется стойкий условный рефлекс на спине не спать. И таким образом можно избавиться от храпа, ну или даже апноэ, если оно связано с положением на спине. У меня, кстати, есть видео, где я перечисляю 7 советов о том, как справиться с храпом и апноэ в домашних условиях. В описании к этому видео вы можете найти ссылку на то видео, посмотреть и, в общем, какие-то из этих советов применить и, возможно, облегчить храп в домашних условиях.
Подписывайтесь на мой канал, у меня регулярно выходят интересные ролики о сне, о расстройствах сна, о вещих снах, ну и о прочих всяких интересностях, связанных со сном.